Ну, а мы продолжим нашу беседу про украинский автопром. Пан Андрей, скажите, будь вот почему в Украине до сих пор есть какая-то своеродная недоверие до китайского автопрома? Спрацьовывает стереотип про китайскую подробку? Чем зловые еще какие-то варианты? Безусловно, есть и это мнение. На самом деле ситуация развивается и развивалась довольно стремительно, поскольку те автомобили, которые, китайские автомобили, которые мы знали пять лет назад, например, и те, каковыми они являются сейчас, это уже две большие разницы. В свое время этот же путь прошли корейские производители, например. А насколько быстро это удастся китайцам сказать, сложно. Тем не менее, качество действительно улучшается, и это очевидно. С другой стороны, наши импортеры, либо производители китайских автомобилей в Украине, часто, к сожалению, делали ошибку в плане повышения цены после того, как появлялся спрос на автомобили, что ставило эти автомобили в более высокий ценовой диапазон, ну, а потребитель мог выбрать тогда либо между БУ автомобилем, ну, например, европейского или японского производства, либо новыми автомобилями, конкурирующими на рынке. Соответственно, если говорить о, то, о тех шагах, которые делают производители и импортеры с точки зрения бизнеса в поддержку продукта, то они также значительны. То есть у китайских автомобилей, например, 5 лет назад э, даже ходили такие шутки, что китайца легко купить, но тяжело продать. Mm -hmm. а, Я а, то есть на вторичном рынке эти автомобили э, ну, пользовались небольшим спросом и были очень дешевые. Да? Э, например, импортеры сейчас. Э, решают эту проблему с помощью выкупа, с помощью организации предложения трейдина непосредственно для своих марок. Такие же проекты есть у, например, есть у Приватбанка, который также может предложить выкуп автомобиля В частности, китайського, для покупки послідуючого автомобіля в Китаї взагалі все зараз досить динамічно розвивається. Там кажуть, навіть економічний бум спостерігається певний. І автопром свій вони піднімали дуже просто підняли миту на продаж іншого, інших марок автомобілів, які завезені за кордону. Чому в Україні така схема не спрацює і зараз вона не діє? Ну, первое, рынок. Абсолютно разные вещи. Да? Мы говорим о миллиардном рынке, мы говорим о рынке, на котором сейчас продается около 200 тысяч автомобилей, соответствующим населением, покупательской способностью и так далее. Мы знаем, уже сейчас средняя зарплата в Китае превышает украинскую зарплату. Хотя лет 10 назад это было абсолютно по-другому. А Во-вторых, именно поэтому представители всех мировых производителей перенесли производство. То есть это абсолютно закономерный шаг. Более того, этот процесс длится сейчас. Согласно китайскому законодательству, вместе с переносом производства произошла передача технологий, поскольку это было обязательным условием при создании СП на китайской территории. И вот уже на сегодня мы имеем буквально в октябре месяце автомобиль Корос, который у нас не продается, планируется для европейского рынка. Он взял 5 звезд стандарта Евро-НКП, Нічого собі. Ну, а власне, тим, хто зараз намагається назбирати гроші, аби придбати новий автомобіль, що ви порадите? Трішки почекати після підписання про угоди угоди про ЄС, щось зміниться з ринком і з цінами на автомобілі? Як вопрос, вважаєте? Вопрос дуже сложный, тому що з психологічної точки зрения відложити покупку автомобіля дуже сложно. Це втора, по значимости покупка. после квартиры. Да? И, соответственно, человек, решившийся на это, он все-таки, скорее всего, примет решение, будет выбирать между теми моделями, которые вы показали, или между какими-либо другими. Поэтому говорить о том, что, не как эксперту о том, что делайте это сейчас или делайте это завтра, ну, наверное, будет некорректно по отношению к потребителям. Тем не менее, возможны ценовые изменения, безусловно, после подписания соглашения и и к Новому году в том числе это обычные акции, которые тоже проводятся всеми производителями. Дякую вам еще раз, радочный пан Андрей, за ваши компетентные видпоиды. Дякую еще за Витало в нашу раннюю студию. Спасибо и вам.